Доброе утро. Ну что, мы на Теплодаре. Приехали ловить карася. Погода великолепная. Ну, 0 градусов где-то. Забросили, видели поклевки. Что-то у нас получается, как в том анекдоте, клюет вчера и завтра. Уже 10:30. Сидим уже около 3 часов. До часов 7 мы приехали. 11, да, уже 4 даже. 4 часа, а рыбы нет. И прикормил ее. И насадки меняю. Нифига. Клюет вчера и завтра. За неудачу у нас этой зимней рыбалкой. Я же говорю, как в этом вот, как в анекдоте. Или как клевало вчера и завтра. Ну да. Туда-туда бы. Ну вообще непонятно. И прикормил его, и этот вот, и насадку меняю. Не только же один мотыль, и червячок там, и... Я тупо на мотыля, блин. А вы были перед этим что-то клевали? Не, а мы были в этом вот, на белке. На окунях ездили. Тут не были, да? Нет, ну, здесь мы побоялись еще, здесь лед вообще был слабый. Он сейчас, он не толстый. Ну, что же, значит, сантиметров 10, наверное. 10 Я вчера смотрю, такая погода, такая теплынь, 15 градусов на улице. Жарко, думаю, ну все, хана, лед весь идет. Ночью же морозы, блин. Ну так сегодня воскресенье, должны быть крещенские морозы, а, где они? Минус один. Да, минус один. Показываю. Там видели вот возле этого, вот возле дамбы крест вырубили? Купаться будут. Мы заходили там останутся, потом говорю, слышишь, народ будет купаться, а мы будем рыбу ловить. И уехали оттуда. Я пацанам сегодня говорил за этот вот, за Коминтерного. Ну, опять же, не знаешь, куда там ехать, чего. Да, я там не был, вот это бы, мол, типа, мимо ментовки, туда в центр, и так спросили. А тупо стоят и все, тебе ничего не хотят. А сейчас срываться, ехать будешь? Да ну. Смысл? Ну да. Уже 10:30. Вот это у нас Теплодар. Рыбаков уже на озере нет. Все поразбрелись. Нет, хотя вон там вдалеке кто-то еще есть. Нифига не клюет сегодня. Это какой-то кошмар. Вторая рыбалка, и вторая рыбалка неудачная. Это что-то с чем-то. Клюет вчера и завтра. Ну нету рыбы. Такое впечатление, что ее вообще здесь нет. Хотя здесь этого карася мелкого до хрена и больше. Вот такая наша удача. Такое вот еврейское счастье. Ладно. Будьте здоровы, не хвоста, ни чешуи. Будет и на нашей улице праздник.